вас будет море сладкой, ароматной клубники, если сделаете так весной. Срезаем старые отмершие листья, на них много опасных инфекций. Убираем сорняки и лишние побеги усы, они забирают питание у основных кустиков. И обязательно даем клубнике азот. 1 спичечный коробок мочевины на 10 литров воды для активного роста новой листвы. Опрыскиваем от вредителей и болезней, например, смесью Кинмикс плюс Хорус. А когда почва прогреется до плюс 10 градусов, проливаем посадки защитой комплексный профит раз в 2 недели. И личинки майского хруща не повредят корни. А все для сада можно купить в магазинах Процветок. Процветания вам!